Все, пошло. Раз, два, три. Запись пошла. Замечательный камин. Замечательные ребята. Дай Бог вам здоровья. Золотые руки у вас. Вот такая вот высота. Невероятная. Вы на втором свете, да, только затопили. Чугунная у нас коза. Почему она коза называется? Я бы назвал ее более достойнее, например. Ну, да. Типа аристократ или император. Мы по-своему любим. Да, такой вот монтаж непростой, потому что высота. Ну вот, друзья мои, хотел обновить новое видео. Самое главное для меня, что это большая топка, это очень важно. И что обзор. То есть выключите свет ночью, здесь будет просто магия.